Играть. Знакомство с Адир. Это косынка. Ее надевают, чтобы закрыть голову и ушки от ветра. Это кепка. Ее носят детки и взрослые. Одеваем малыша. Давай оденем малыша. Покажи юбку. Молодец! Покажи блузку. Правильно! Покажи гольфы. Правильно! Покажи кофту. Молодец! Покажи босоножки. Ты все правильно сделал. Теперь малыш может идти на улицу. Давай оденем малыша. Покажи колготы. Правильно! Покажи платье. Молодец! Покажи плащ. Неправильно! Подумай еще. Ты ошибся. Правильно! Покажи ботинки. Подумай еще. Подумай еще. Ты ошибся. Молодец! Покажи берет. Ты ошибся. Ты все правильно сделал. Давай оденем мальчика. Покажи пижаму. Ты ошибся. Молодец! Покажи пижаму. Неправильно. Подумай еще. Подумай еще. Молодец! Покажи тапочки. Правильно! Так одеваются мальчики. Давай оденем мальчика. Покажи футболку. Умница! Покажи колготы. Правильно! Покажи комбинезон. Молодец! Покажи сапоги. Умница! Покажи шапку. Правильно! Так одеваются мальчики. Давай оденем девочку. Покажи колготы. Умница! Покажи блузку. Молодец! Покажи юбку. Молодец! Покажи кофту. Молодец! Покажи ботинки. Правильно! Покажи косынку. Неправильно! Молодец! Давай оденем девочку, чтобы она могла гулять зимой, когда на улице очень холодно и идет снег. Покажи блузку. Правильно! Покажи колготы. Правильно! Покажи брюки. Молодец! Покажи кофту. Умница! Покажи сапоги. Умница! Покажи шапку. Молодец! Покажи шубу. Молодец! Покажи варежки. Правильно! Так девочки одеваются зимой. Давай оденем мальчика, чтобы он мог гулять весной и осенью, когда на улице прохладно и идет дождик. Покажи майку. Молодец! Покажи рубашку с длинными рукавами. Умница! Колготы. Правильно! Покажи брюки. Правильно! Кроссовки. Правильно! Покажи шапку. Ты ошибся. Молодец! Куртку. Правильно! Так одеваются мальчики весной и осенью. Давай оденем мальчика, чтобы он мог гулять зимой, когда на улице очень холодно и идет снег. Покажи футболку. Умница! Покажи колготы. Умница! Брюки. Правильно! Свитер. Умница! Покажи сапоги. Умница! Покажи шапку. Ты ошибся. Молодец! Покажи куртку. Умница! Перчатки. Правильно! Так одеваются мальчики зимой.